Немцы устали от этой элиты, которая завела страну в тупик и в экономический, и по сути в политический, в миграционный, вместо облегчения жизни немцам. Они слышали от только одно. Надо увеличивать военные расходы, надо больше тратить на так называемую оборону, надо дальше накачивать оружием киевский режим, дать ракеты Тауруса и так далее и тому подобное. В принципе, уже президент страны Штайнмайер может назначить новые выборы в Бундестаг. А сейчас по всем вопросам, ми напомним, лидирует партія альтернатива для Германії, яка, конечно, виступає різко проти поддержки Києва. Неймовірні, не те слово, але є нюанс. Поспішили пропагандисти, захлинаючись від радості, бо після цього ефіру одразу за кілька годин. Фрідріх Мерц таки став канцлером Німеччини. Тож, як розумієте, наступна реакція московитів на це була вже не така радісна, ба більше їм всім черве дах. І зараз все розкажу і покажу. Тож вітаю, я Інна Набок. А ви дивитеся огляд російської пропаганди? Бо чим ближче до того їхнього парада побідабісія, тим більше нікчемних заяв лунає. Нація у**, удигенератор ну такі подле цинічне скудувати подлості свої. Навіть ну, от, тут какой то кошмар. Просто ось приміром Марія Захарова. М -м, хоча мені більше подобається називати речі своїми іменами, тож кажу, як я Машка Алкашка знову з похмілля вилізла з черговими байками про перемир'я Путіна. В полночь 7 на 8 -е мая начньот действовать 72-часовое перемирие по случаю 80-летия Великой Победы, объявленное президентом России Владимиром Путиным 28 апреля. Напомню, 3 мая Зеленский публично отказался эту инициативу поддержать, пытаясь утверждать, будто такое предложение, как он там сформулировал, несерьезно. Ну, куда уж как серьезнее убивать собственных граждан? Да, Зеленский? Напомним, что в отличие от России, ВСУ даже не думали прекращать огонь на Пасху, нарушив режим прекращения огня около тысяч раз. А в марте-апреле они 136 раз нарушили 30-дневный мораторий на удары по объектам энергетики. Хочется привести слова Зеленского о том, что моратории это, как он сказал, несерьезно. Для Зеленського не залишилось, як ми вже знаємо, нічого світового. Тож, як розумієте, сьогодні і завтра, а також на вихідних від цих блазнів, можна очікувати що завгодно: провокації, терактів та порушення перемир'я. Це знову ж таки, щоб звинувачувати потім у всьому Україну, і щоб Захарова вкотре вилізла на публіку з черговими фейками, які покірне стадо на Росії спокійно проковтне, як і це і к большому сожалению, ми довжні признати. что в силу всего происходящего очень многие люди на Украине продолжают, продолжают верить в то, что Россия пытается оккупировать, захватить. Россия не права, Россия, от России надо защищаться, надо бороться. Тем часом Соловьев, пока на России водят операции килим в аэропортах, Ехидно заявляя, что ничего не боится. Чем могут эти нас испугать? Бізпілотниками, планіровими терактами, руского чоловіка смерть не Біз честь без честі пугает серйозно. А чого ж тарі Бункарний стягнув до своєї столиці величезну кількість систем протиповітряної оборони напередодні 9 травня? Соловйов не хоче розповісти. Хоча, якщо відверто, я думаю, що саме завтра, 9 травня, під час параду атака українських безпілотників саме по Москві. малоймовірна. ну давайте не забувати кривавий очільник Кремля стягнув туди ж не лише системи протиповітряної оборони, але й запросив представників Китаю, Індії та інших держав. Приїзд цих делегацій і цих керівників – це не просто дань вот такому празднику, я політичний жест. Причем очень серьезный, символический. И он заключается вот в чем. Лидеры этих стран игнорируют позицию Запада и на сегодняшний день Европы, в первую очередь, да, по э, украинскому конфликту и по э, значит, противостоянию с Россией. Игнорируют они это. Наоборот, они показывают, да, мы слышали, что вот у Брюсселя вот такая позиция, а у Вашингтона вот такая. Но у нас вот другая позиция. Да, мы знаем, что, например, Европа просто как бы, да, бесится от злобы, вот, понимая, что с Россией многие продолжают поддерживать отношения. Да, мы знаем, что там Америка еще до недавнего времени тоже занимала такую же, такую же истерическую, так сказать, позицию по отношению к России, а сейчас, даже несмотря на то, что пришел Трамп, вот грозит новыми санкциями, которые, кстати говоря, эти санкции, которыми Трамп грозит, они затронут как раз вот эти страны. Они как раз вот эти страны затронут, да? Вот. но, несмотря на все, ми все одно говорять лідери і представителі став, ми все равно решили приїхати в Москву. Бо у Кремлі стверджують, що Федерація буде приймати 29 іноземних лідерів, що приїдуть на парад на Москву. Окрім того, разом з армією загарбників по Червоній площі будуть крокувати військовослужбовці ще 13 країн. це високе вот вот представительство, яке планується. в Москве на День Победы, оно это подтверждает. Поэтому такая, кстати говоря, бешеная злоба. Я вот, например, уверен совершенно, что вот за планированием вот этих атак дронов стоят европейцы, да, англичане, вот, еще какие-нибудь, так сказать, там и так далее, и так далее, да, почему? Потому что вот они видят, что, ну, 9 мая четко демонстрирует полный провал всей концепции, там, изоляции России, несмотря на, там, 16 пакетов санкций с Евросоюза, там, 17 сейчас готовится, несмотря на санкции, которые вводили Штаты, несмотря на санкции, которые вводили отдельно многие страны, значит, вот эти все эти шестерки, там, американские и прочее, прочее, вот, и несмотря на угрозы новых санкций, кстати говоря, да, Вот, а, люди приїжджають, будуть переговори, в тому числі на вищому рівні. Щоправда, не знаю, якою саме недобитою технікою Путін буде хизуватися. Ну і загалом, яке постановочне шоу буде на тому параді, щоб вразити гостей бункерного. Бо насправді всю правду про російську армію можна побачити не на параді, а на фронті. Міністр оборони сказав: Лб'ять нельзя, ошибаться можна. Ну у нас это как як от прям... раз. Вот ты русский, ты должен кого-то на уже. Это шлепоголь уже 500 лет враню этот бояр, как пошло и пи. Ты пи. Господи, uh, есть же такая у нас способность, и... меня обманывать не надо, я сам обманываться рад. Даль, ну, грубо говоря, просто, это простой пример из чистой жизни. Так, пошло группа на задание, потеряли там 4 автомата, ну, пали, пры... ну, так пришло. Скинули броники, то есть все, Пятое-десятое. магазины, прибегаешь, пишешь рапорт товарищу капитану примерно все это даешь. Капитан читает так, четыре автомата, пулемет, стволы, гранатомет, магазины. Поделил пополам. Так дошло до полковника, например, он читает. Тут потеряли автомата, два магазина. Ребята, все это я к чему? Не обманывайте. Я знаю, что у многих подразделений нету даже второго ствола на ПК. Надо говорить правду, потому что... Бывает, очень плачевно кончается. Как у моих земляков они на Белгороде не стояли, деревушку ну, охраняли, тащили, держали фронт, но у них даже не было пулемета. Из 40-37 погибли, трое в госпитале лежат. Тим часом МЗС України заявило, що участь іноземних військовослужбовців у параді 9 травня на червоній площі в Москві є неприйнятною. В МЗС закликали усі іноземні держави утриматися від участі їхніх військовослужбовців на параді в Москві. А президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів на Москві 9 травня. Ну, звісно, на це файкомети Путіна теж відреагували. Как и на атаки дронов. Понятно, что вот вот все эти атаки дронов, они реальный ход боевых действий, э, да, или реальное положение дел, как бы на поле боя, на на фронте, они изменить не в состоянии. Поэтому это просто такая истерическая ненависть к 9 мая, просто истерическая, да. Ну, начнем с этого. Во-первых, вот знаете, тоже периодически приходится там разговаривать на тему. А есть ли вообще на Украине нацизм? Помните, на Украине, так сказать, довольно долгое время, да и сейчас продолжают говорить, что никакого нацизма на Украине нет, что на самом деле, так сказать, все это мы врем здесь, ни с каким нацизмом мы не воюем, потому что Украина это такое демократическое государство, и там вообще нет никакого нацизма. Но я даже не буду сейчас вспоминать про бандеровцев и прочее, прочее. Но тогда вопрос: а почему такую звериную злобу у украинских властей вызывает именно 9 мая? Хотите, ні хатіті, да, скидану 9 має ети день побіди над нацистською Германії. Що ж, подивимося, що день прийдешній нам готує сьогодні, ж на болотах підгорає і через те, що відбувається за кордоном, і ось тут саме час перейти до подій в Німеччині. Бо спочатку путіністи раділи, що Мерц не став канцлером. Дуже раділи. Невероятные абсолютно новости приходят из Германии. Фридрих Мерц, который должен был стать канцлером фактически со стопроцентной гарантией, сегодня все-таки лидер победившей партии, провалил выборы в Бундестаг, шести голосов ему не хватило, отказался от участия во втором туре. В общем, канцлером Мерц уже не станет, разваливается новая коалиция, и сейчас по протоколу должен пройти второй тур, ожидаются новые кандидаты, и затем, в принципе, уже президент страны Штайнмайер может назначить новые выборы в Бундестаг, а сейчас по всем вопросам, мы напомним, лидирует партия Альтернатива для Германии, которая, конечно, выступает резко против поддержки Киева. В общем, невероятные творятся в мире дела. Пропагандисти так сильно хотіли, щоб Мерс, який підтримує Україну, не став канцлером, що трохи завчасно почали святкувати перемогу, Як і, власне на фронті, бо не дочекалися фіналу, і свято в телевізійних студіях перетворилося на розчарування. Але це ще не все, бо розчарували путіністів не лише німецькі політики, але й президент США. Бо коли змінюється риторика Дональда Трампа, перепрошиваються блискавично швидко і методички Кремля. Смотрите на нашего, не к столу будет сказано, Дональда Трампа. Да? То есть, грубо говоря, у него есть министр обороны, который взял и прекратил поставки вооружения ключевому союзнику США, не сказав про это Трампа. Тут надо кого-то снимать. Либо министер... министра обороны, который это сделал, либо президента, который никого не контролирует в Министерстве обороны. А он завтра министр обороны примет решение по кому-нибудь жахнуть ядерным оружием, и тоже не скажет. Но он, а? это он не сможет. У него просто кнопки. кнопки а, вот него это, его, да. а это хороший Д, вопрос. Две, две кнопки у президента Трампа. Ядерное оружие и вызов Кока-Колы. Да, но я все-таки вер... все вернусь к тому предложению, которое еще при Байдене. <сح> <сح> я, я говорил, что будет еще дедов вспоминать. What, what, да? what. Значит, выдвигал Дмитрий Олегович, что мы должны запросить у американцев брифинг. Может быть, закрытый по системе принятия решений в Соединенных Штатах. Хороший вопрос. Да? Серьезно. Да. И то, что там президентом вот этот вот эм, новый президент, назовем так, танцор, я его называл всегда танцор диска, но я, да... Нет, еще, наверное, это джест. Да, вот это вот. Нет, он же джедай теперь, да? Да, он теперь... Нет, не джедай, у него у него красный меч. Он это мы вчера выяснили. Да, да, он <сех> ситх. Так. Вот. Я должен что... сказать, но у меня, кстати, это произвело <сех> очень <сех> большое. <сех> впечатление. вы салат удивляетесь салат. <сех> хавьер Салат. Малый, мы теперь знаем, что оказывается Папа Римский Ситх. <сех> да. <сех> он же и Папа Римский, да? <сех> да, но там все, видимо, Ситхи, но тем не менее, мы должны, мы должны вернуться к вопросу. А, это не значит, что мы тут все Джедаи. А от після всього побаченого і почутого я вкотре нагадую, з цими терористами і вбивцями насправді немає про що говорити. Тому щоб не відбувалося в кремлівських студіях і на міжнародній політичній арені, нам своє робити. Тому давайте невпинно підтримувати наші сили оборони. Ви бували в Лондоні, водія. Да я був цього два рази в свою життя. Знаєте, вот я тогда як побуватель просто от. Тут. такого количества некрасивых людей, вырождающих нацию. Вот если идет симпатичная жизнь, то это обязательно там либо славянка, либо откуда-то, итальянка, либо вот просто нация у... дегенератов. Понимаете, ну такие подлые, циничные, и искусство этой подлости своей, понимаете, ну вот, тут вот, вот, какой-то кошмар просто. Ну я не знаю, что... Не любите вы наших олигархов. А с вами была я, Инна Набок. Дякую за зворотний звязок и бережите себя, бережите Украину. И побачимось.